Такая тема интересная сегодня. Поймите, друзья, всякий раз, когда дьявол начинает какие-то препоны ставить физические, то есть препятствия, да, то точно что-то будет. Запомните это навсегда. Когда снег падает, когда дождь идет, когда дорога перекрывается, когда все не получается, нельзя прорваться на служение, значит все, именно тогда надо ехать. Почему? Потому что плоть всегда противится духу. Как только что плоть где-то начинает догадываться, что что-то будет, он сделает все, чтобы ты туда не попал. Именно тогда, когда такие противостояния, тогда надо действовать. Вы помните Анну? Мама кого? Самуила. Вы помните Елизавета? Чья это мама? Иоанн. Вы помните, сколько им пришлось ждать и мучиться, чтобы родить этих великих людей? Вот, потому что они должны были вот такими великими, дьявол не дал проходу. То же самое, всякий раз, когда дьявол не позволяет, чтобы что-то получилось у вас, значит, что-то действительно серьезно Господь готовит. Вот, и сегодня также есть определенное благословение для вас от Бога, потому что потрясающая проповедь будет. Если у вас есть ваши ЕСБО тетрадки или как, вот, пособие, вы знаете, эти темы здесь такие потрясающие. Я думаю, что каждый из нас должен его считать для себя и изучать дома и в домашней группе. Они такие хорошие, такие важные, что невозможно. Поэтому откроем, пожалуйста. И на каждый четверг надо приходить с ними. Это почти раздаются бесплатно нам. По 4 гривны. Это ничего. Для того, чтобы мы могли... Можно не давать пожертвования один день и за это купить. Зато это вам даст больше пожертвования, деньги потом. Потому что победа в жизни. Знаете, никто нас не учил жить, но вот это учит нас жить. Окей. Это 20-я страница. Вы помните, прошлый четверг, о чем мы проповедовали с вами? Не слышу. Дух, душа и тело. Now, теперь мы останавливаемся подробнее на тело. Или плоть, называется. Да, плоть. Хороший, вот плоть, или дух, душа и тело. Мы начинаем с плоти или с тела. То есть такое понятие. Вот слово плоть можно подразумеваться двумя значениями. Плоть это с одной стороны тело наше, физическое. Это наша плоть, моя плоть, тело. А также плоть еще имеет другое значение, которое тоже обозначает тело, но имеется в виду падшая натура человека. Это тоже мы называем плоть. Падшая натура человека, мы говорим, что этот человек поступает по-плотски, или он плотской верующий, или плоть желает противного духа. Не обязательно тело желает, но качества, некоторые характеристики, некоторые атрибутики, которые имеют слабости тела, которые выражаются от плоти. Вот это мы называем плоть еще. То есть тело и плоть. Хотя это под одном названием как плоть. Но давайте сначала посмотрим здесь, как написано, сначала на понятие плоть как физическое тело человека. Мы были вчера с Мариной, с Мариной и Сергеем и на студии вчера. Между прочим, вы можете посмотреть, по-моему, покажут пятницу 11 число. Это посвященная программа, посвященная День Валентины. Влюбленный, Святой Валентины, да? Решили меня пригласить. И они решили пригласить их тоже, как пара супружескую. Они, скорее всего, наверное, не знают, что одна упрашка. Короче, мы устроили им там передачу. Интересно будет. Это Илья Ноябрьский, или как его зовут? Ноябрёв. Да. 4 часа, по-моему, 4:05 или 4:15, 4:15, пятницу. Скоро, надо смотреть по программе. Я все про вас знаю, передача такая. И вот, я появился, я был в своем пальто, шуба или как, не шуба, дубленку и коричневый такой. Сразу меня набросили, потому что я уже там был один раз. Они набросились на меня и говорят, слушайте,
Shivowy w Karishliwem, gdzie wasi świetle kostiumy, говорят. Я говорю, они говорят, мы вас уже ожидаем, что вы настроение подаете, но передачи наши, потому что вы такой яркий. Я говорю, не, подождите, я сниму. Я говорю, сегодня, конечно, не повезло, я темный костюм, но неплохой костюм, но я еще что-то там обязательно яркое должно быть. Они говорят, можем галстук? Я говорю, ну, правильно, говорю. И как я однажды сказал, о, такой интересный галстук, яркий галстук. И так, чему я говорю? Люди не привыкли к тому, что если ты верующий, что ты должен выглядеть хорошо. Люди думают, если ты священник или пастор, значит, только человек в черном и все. А я же уже, слава Богу, Бог меня уже благословил черным. Черной кожей, мне уже не надо, натуральное. Поэтому шинель уже мне не подходит, это шинель. Грязь меня уже не подойдет черное. У меня уже свое натуральное черное, поэтому надо теперь разбавлять это дело. Поэтому надо что-то яркое теперь добавить. Короче, тело, два крайности есть по поводу тела. Кто-то думает, тело это сначала давайте крайность, христианская крайность. Кто-то думает, мы же верующие, вот, если ты хочешь угодить Богу, значит, забудь о твоем теле. Значит, тело это твой враг, и вообще оскорбляй его как хочешь, вообще издевайся над телом как хочешь. Люди думают, что надо, мы уже пришли к Богу, надо уже быть скромной. И такая скромность, которая вообще не то, что Богу не делает славу или честь, а которая позорит Богу. То есть, наоборот, Бог тебя доверил. Вообще-то жизнь это доверие от Господа. Это как залог, это как аренда, это как это сказать, это как кредит. Бог тебе доверил, Бог нам всем доверил жизнь. И в этой жизни входит три составные части. Тело, плоть, то есть тело, душа и дух. Ты обязан ухаживать за всеми этими тремя инстанциями твоего тела. Ты должен не только ухаживать, ты должен хранить, ты должен ты должен заботиться о ней, ты должен взращивать. То есть написано, допустим, он говорит, Бог взял человека и поставил его в сад, который он готовил для него, и говорит, храни и, как что-то там, возделывать. Возделывать. Что такое возделывать? Возделывать значит развивай его, сделай его красиво. Возделывай его, не бросай его. Если сад нельзя бросать. Как можно думать о том, что Бог дал нам тело и захочет, чтобы мы пренебрегали? Он даже дерево физически говорит, не бросай. Возделывай, сделай его красивым. Тем более, когда он говорит, не знаете ли вы, что тело ваше суд, храм Бога живого. Заботьтесь о нем. Я живу в твоем теле. Я в духе живу внутри, но твое тело есть дом для моего духа. Я пришел селиться в твоем духе, в твоем теле. А этот дух есть в твоем теле. Твое тело храм Духа Святого. Дом. Представьте себе, если даже когда президент Америки или президент Европы приходят в Украину, вы знаете, что сразу начинают делать? Красят, дороги, засыпают, красят. Это всего лишь президент. А если всемогущий Бог приходит жить в моем доме, если теперь Бог говорит, твое тело, это мой храм, это адрес, где я буду жить, то важнее президент страны или Бог неба и земли. Бог, который создал небо и земли, Бог, который есть, дал мне такой шанс прийти жить в нем, во мне. О, май! От вся жизнь красится для него. Потому что некоторые крайности, некоторые церкви вообще, если ты приходишь к Богу или в церковь, или ты вообще верующий, они тебе говорят, оденься в черном, или сними косметику, или не сделай прическу. Короче, выглядит ужасно. Чтобы к этому хуже, тем лучше, короче.
А потом твой муж начинает драться, убегать от тебя к соседке, который, а потом думает, зачем мужья уходят. Вот так. Конечно, если кто-то достоин выглядеть хорошо из жен, из женщин, то это верующий. Потому что у них внутри уже очищено. Внутри все уже в порядке. И внешне должно быть соответственно. Но даже кроме того, это доверие Божье ко мне. Это дом, где он говорит, чтобы я уготовил и хранил для него. Поэтому я не курю. Поэтому я не пью, потому что это его храм. Поэтому я не блужу, потому что это его храм. Поэтому я не могу выглядеть просто как-то. Я выхожу и прихожу где-то, я хочу быть достойным. Я одеваюсь, допустим, сейчас. Я прихожу на телевидение там. Я всегда держу себя хорошо. И не только на телевидении, везде. Я прихожу как представитель, я это знаю. Я прихожу как представитель Бога живого. Но есть некоторые люди, когда они идут в гости, они одеваются хорошо. Но когда они идут в церковь, они одеваются плохо. Если ты идешь в гости к Богу или ты идешь в гости к друзьям, то важнее. Когда мы идем в гости к Богу, мы должны позаботиться о себе, идти в душ, принять хороший теплый душ. Пахнет хорошо. Хороший шампунь использовать, хороший крем на тело, хороший крем для волос. Однажды я с одним нашим братом здесь поехал, я его взял с собой, чтобы поехал со мной в Африку, в Египет мы были. Я говорю, и он, слава Богу, так случилось, мы взяли один номер, двухместный номер. И у меня были свои вещи с собой, которые я ухаживал за собой. А он говорит, что это, пастор? Я говорю, это крем. А для чего? Это для тела. А это что это? Это было еще, не сейчас уже все знают. Это было для 8 лет. А что это? Я говорю, это крем тоже. А это для чего? Для волос. Пастор, я не понимаю, говорит. Он говорит, у нас нет таких, говорит. В Союзе нету, чтобы крем на волос, на плод. Я говорю, есть. Он говорит, может, потому что вы африканцы, для африканцев только. Я говорю, нет. Хорошо, давай пойдем на улицу. Посмотрите на Египет, египтяне. Посмотри на них. Я говорю, посмотри, заметили, что некоторые молодые, у них волос, они закручены, и блестит. Он говорит, да. Он говорит, а чего это вообще блестит? Я говорю, как раз. Ты говоришь, нету крема. Вот из-за крема, между прочим. Мы же только что вышли из Советского Союза. Но для него понятно. Но есть некоторые только из-за религии думают, что это все нельзя. Нет, поухаживайте за собой. Теперь, слава Богу, мы уже не в Союзе. Все уже есть. И когда иногда ты приходишь в церковь, ты видишь такие верующие неинтересные. Неинтересные. Девушки еще ничего. Но ребята порой слишком, наверное, мы были советскими. Думаем, что только женщины, а он что мне говорит, это правильно. Только девушки делают что-то крем, они шампунь и так далее. Но я только шампунь знаю, я не знаю. Я говорю, нет, вырасти, давайте растем. Время Бог повелел нам. Вот, допустим, когда я был не женат, сам жил, я свои деньги всегда разделил на разные. Я всегда крем, волос, крем, тело, крем, для этого зубные пасты. Надо разделить, что покупать. Надо планировать, чтобы заботиться о теле. Конечно, мы говорим, но мы уже пришли к Богу. Мы же не делаем, как люди мирские, которые только тело, только... Это другая крайность. Мы сейчас подойдем к этому. Дойдем до этого. Это другая крайность. Но вот это наша проблема. Это от тебя надо хорошо выглядеть. Есть такая у меня мысль такая, которую я всегда говорю пасторам, чтобы они выглядели хорошо. Я им говорю, пасторы, допустим, у меня уже большой минус, то, что я темнокожий. Живу в Европе, особенно в Киеве, где мало. Это уже большой минус. Но за этот минус я сам компенсирую его. Я говорю, слушайте, даже не важно. Чтобы вы не были, люди всегда принимают тебя то, как ты выглядишь. Люди, это в основном. Люди принимают по одежке, или как там говорят. Вот. И
Срешают, да, по одежке. И я всегда говорю, оденься так, или одевайся так, как ты хочешь, чтобы тебя приняли. Заметьте это на себе, для себя. Да, заметьте. Оденься всегда так, как ты хочешь, чтобы тебя приняли. Хочешь, чтобы тебя приняли с пренебрежением? Оденься. Соответственно, тебя примут обязательно. Одевайся так, хочешь, чтобы тебя приняли на ура? Оденься соответственно. И ты увидишь. Даже в Америке. Допустим, у меня был такой опыт в прошлом году. Я там, надо было пойти туда, какой-то государственный офис, что-то там делать. И я пошел один день, очередь такая, меня даже не пустил. Я не мог пробить, потому что все мексиканцы, все иммигранты стоят, и никого не пускают. Хорошо, я уехал. А потом на следующий день, я даже не специально, я просто проповедовал. И сразу после проповеди туда, я на проповедь всегда одевался хорошо, и ехал туда. И когда я уже туда приехал в своем хорошем костюме, который приятный на вид, лето было, так что надо было куртку снимать. И я сразу приехал такой нарядный. Я говорю, здравствуйте. Милиция говорит, здравствуйте. Я говорю, при чем тут? Вроде бы меня вчера не узнали. Короче, то, что я стоял 2 часа вчера и 2,5 часа не мог решить, я за 5 минут решил. Меня пропустили быстренько, я сделал свое дело и уехал. Потому что человек выглядит как человек. А не как очередной мигрант, который и просит. И я думал, что пасторы тоже, это тоже нас касается. Давайте мы все будем одеваться представительно на служение. И даже служители, группа порядка, кто бы вы ни были, давайте мы будем, чтобы люди попадали сюда и поняли, что здесь солидные люди. Особенно, когда мы идем на встречу с Богом. Мы идем на свидание в царем царей. Бог богов. Представьте себе, если бы Бог, президент Украины, вас пригласил на свидание, вы бы резали, вы бы релись во все, что угодно, чтобы найти самое лучшее, что у вас есть. А тут Бог богов. Тем более он вам не живет. То, как меня воспринимают, сказывается на него. Это сказывается на него. Вы знаете, я вроде бы должен быть духовный человек, да? И вы думаете, что если духовный, значит он не должен замешать некоторые вещи. Но я все равно замешал, потому что я еще не дух, я еще в плоти живу. Поэтому я скажу вам по секрету. Только можно это в отметку брать, в заметку брать, но не надо в свой адрес. Когда я разговаривал с человеком, и у него рот начинает пахнет плохо, мне становится плохо, не хорошо. Но я делаю вид, конечно, что все нормально, но все равно неприятно. Поэтому я с женой говорю, потому что иногда, когда ты постишься, ты не кушаешь, это может быть, я говорю, слушай, пастор, послушай, жена, что-то есть, дай мне жвачку или что-нибудь быстренько. Тебе надо за собой следить. Потому что как ты представляешь, как люди воспринимают тебя, это очень важно. То впечатление, которое люди имеют обо мне, сразу сказывается на Бога. Так они на Бога начинают думать и говорить. Тем более, если у вас нету роллон, как это называется по-русски. Не деодорант, но который такой, который стик, да? Или... Да, деодорант, скажем. Но не деодорант, я имею, чтобы не потеть. Да? Это как по-английски тоже говорят. Вот, значит, так и по-русски говорят, да? Да, это антиперспирация, это чтобы не было. Вот, и это должно быть. Потому что не только чтобы не было, потому что когда человек начинает потеть, хочешь не хочешь, будет смерть. Поэтому мужчины, вы думаете, что девушки наши посылают вас подальше. Но есть, конечно, уважительная причина. Поэтому за эти вещи надо следить. И вообще быть представителем Бога. Alright? И когда люди говорят, вы знаете, несколько лет тому назад, я уже рассказывал, несколько лет тому назад люди уходили с этой церкви. Потому что им не нравилось. Они соблазняли, что пастор так часто меняет костюм. Я говорю, дай вам Бог дорасти. Потому что у нас была коммунистическая такой менталитет, что все должны быть равны. Не дай Бог, у него 3 костюма. Когда у всех должны быть 1, но еле-еле 2. Если у него, я вообще не буду ходить в эту церковь. Наоборот, тебе должно быть приятно, что каждый раз
Я даже посмотрю, какой вид даст пастор сегодня костюм. С каким новым он видит. Тебе настроение должно подниматься, потому что человек выходит в новом костюме каждый раз. Я так думаю, что так должно быть нормально. У нормальных людей. А кто-то как будто плохо от этого. А еще, это еще ничего. Это говорит по телевизору. Я же выступал по телевизору регулярно. Они говорят, какой твой пастор? Тот, который костюм меняет. Потому что было два. Пастор Генри. Теперь уже путал, потому что сам пастор Генри уже меняет костюмы. Уже нельзя говорить, что тот, который костюм меняет. Чему я говорю? Мы представляем Бога. Если мы представляем Бога, давайте будем лучше для Него. Серьезно, я даже себя не замечаю, что я одеваю. То есть другая крайность, это когда некоторые люди одевают что-то и 2 часа под зеркало. То есть мы можем пренебрегать плод, это первая крайность. Это не страшная крайность. Это простительная крайность. Вот, но губительная крайность, которая есть, совсем губительная. Другая сторона может быть, она может не только быть губительной, она может вести в ад полностью. И несмотря на то, что вам надо выглядеть хорошо, одеваться хорошо, но ваше сердце не должно быть в этом быть никогда в жизни. Ваше упование в этом никогда не должно быть. Вы это делаете просто потому что вы должны хорошо выглядеть, но никогда нельзя на это сосредоточить внимание. Но наоборот, к сожалению, есть люди, которые живут только внешним. И, к сожалению, рекламный бизнес процветает сегодня из-за того, что большинство людей, которые живут в нашей земле сегодня, думают, им удалось рекламе, удалось Голливуд рисовать и навязать на большинство населения мира, что они не они, что у них нет духа, что это не они у них, что их суть это тело, что у человека только тело. И большинство людей и работают с утра до вечера только чтобы телу угодить. Люди зарабатывают деньги, бегают туда-сюда только чтобы на тело тратить. Поэтому они могут делать пластическое. Посмотрите, кто видел последние фотографии этого Майкла Тайсона, не Тайсона, Джексона. Это же чудовище стал. Но чудовище живой. Это как обезьяна уже конкретно стал. Он уже просто он себя убил. И другие женщины, звезды, это каждую неделю проявляются такие истории. Звезды Голливуда, которые отели еще моложе выглядят. И каждый раз это операция, их лицо, она становится испорчена, и теперь плачут, и рыдают, и все равно люди идут на это, потому что тело стало их идолом. Они не поняли, что такое тело. Они не знают, что из все 3 составные части человека, тело это самое низкое уровень. И кто живет только для тела, я говорил в прошлый раз, есть 3 уровня жизни. Есть жизнь на уровне тела, на уровне плоти. Когда человек только живет, чтобы он только видит себя и воспринимает себя, как то, что он сейчас имеет. Спросите у нашей дедушки и бабушки по 70 лет, по 80 лет, что они себя чувствуют. А мы видим, что бабушка, это уже бабушка. Но она, спросите у нее, воспринимает себя такая же личность, как и когда ей было 20 лет. Это только тело у нее такая. Но она помнит ее жизнь, что она такая же. Она сама не может поверить, что она уже бабушка. Что у нее уже тело такая выглядит постарела. Ей уже не до этого, когда уже 70, 80 лет, уже не до тела. Уже сразу поняли эту истину. Что да, это не я. Это символик, где я живу. Но мир обманут на сегодняшний день. И они начинают сосредоточить, забрасывают духа, забрасывают душу, которая есть главной. Вы видите, это удивительно, как это дьявол может льстить людям. Ты видишь женщин, красивое видео, она потрясающе одета, хорошо внешне. И подходишь к ней, она даже не может говорить. Она мертвая внутри, она смердит внутри.
Это то, что происходит, когда люди пренебрегают душу и только обогащают тело. И вроде бы все нормально по телу. Ты даже не можешь, не то, что с ней жить один день, даже не можешь говорить. Испорчено абсолютно. И мужчины тоже. И это беда. Поэтому Библия говорит, не хлебом одним жить человек будет. Не хлебом единым человек жить будет. Но всяким словом. Исходит, это слово питает дух. А душа – это знание, интеллект, это образование, питает только душе, но не дух. И от тебя это и вещи, чем тело чуть-чуть. Жизнь по душе, на уровне души. Там не видно сразу, потому что человек душевный, он что-то знает и начинает прикалываться, он думает, что он уже все понял. Когда дух тоже страдает, и дух мертв. Но мы должны жить в духе и контролировать душу и контролировать тело тем более. Поэтому, когда Петра, 1 Петра 3 глава, он говорит, вы женщины, пускай ваша красота не будет в внешнем плетении волос и так далее. Он говорит, пускай будет у вас плетение волос, но не в этом ваша красота, alright? Но в сокровении внутреннем человек молчаливого духа, то пускай у вас будет это все классно, но не делай ударение на это. Не полагай твою веру на это. Не видеть это как самая твоя суть. Нет, твоя суть это внутренний молчаливый дух человека, который внутри. То есть правильный баланс Бог приносит нам. Знаешь, что ты не есть плод. Это плод состареет и умрет и загниет однажды. Зачем тратить вечность на то, что загниет, вообще пропадет? Загниет, хочешь, не хочешь. Живи 90 лет, ты поймешь, о чем я говорю. Но если в 90 лет ты еще не понял, значит уже поздно. Конечно, надо сейчас начинать уже уделить больше внимания той части себя, человека, который будет жить вечно, а это дух. Это и переносит, это приводит нас к следующему пониманию и понятию плоти. Плоть также обозначает не только тело, плоть также обозначает потребности плоти, то есть впадшая натура человека. Что такое плоть? Допустим, Галатам 5 глава, здесь же в этом местописании есть, вот, к концу там мы читаем, 16, 19, 21 стих, да, 21 страница. Написано, хорошо, давайте начнем. Предоставить себя Богу и не поступайте по духу, и вы не будете исполнять вожделение плоти. То есть у плоти есть то, что называется вожделение. А это еще похуже, чем просто одеваться или не одеваться. Вожделение плоти это вообще. Ибо плоть желает противного духу, а дух противного плоти. Они друг другу противятся. Так что вы не то делаете, что хотели бы делать. То есть душа хочет делать что-то правильное, а плоть хочет делать наоборот. Вот теперь 20 страница, там же вторая часть этой 20 страницы, Галатам 5 глава, написано «Дела плоти», Галатам 5 глава 19, «Дела плоти известны». Это прелюбодеяние. То есть плоть, это падшая натура человека, который желает мерзость, который постоянно толкает нас на обязательно что-то против желания духа, обязательно что-то на что-то легче, на что-то комфортное, на что-то легкое, на что-то какие-то подачи, которые, компромиссирующие такие. Вот какие дела плоти? Вот дела плоти известны. Это прелюбодеяние. Что такое прелюбодеяние? Это когда человек женат и начинает смотреть по сторонам и еще жить любовниками и любовницами. А что заставляет человека делать такое? И причем ты смотришь на него, вроде бы хороший человек, вроде бы грамотный человек, вроде бы человек с образованием, не то, что с образованием все, вроде бы человек профессор, а живет как животное. Нету счастья, нету достоинства. Что это такое? Когда люди пускаются до уровня плоти, чтобы угождать плоти. Если они начинают играть или танцевать на музыку плоти, если они начинают поддаваться желанию своей плоти,
То, слушай, нету границы в этом. Не дай Бог, чтобы вы знали. Слава Богу, что у нас новая власть пришла. Не дай Бог, чтобы вы знали некоторые вещи, которые... Просто люди, которые должны сидеть в тюрьму, правили страной. То, что они делали. То есть люди, которые уже продали свою душу плоти. А это очень просто происходит. У всех нас есть такие желания странные, такие левые желания, такие... У всех нас. Но вот в том-то и дело, что мы гомо сапиенс, мы человек разумный, а это то, что отличает человека от животных. Животные живет только по инстинктам. Инстинкт, а я хочу. Живот это дело, а я хочу. Слава Богу, что нас приняли в эту программу Ноябрева этого. Потому что там он такой, там только раньше. Они такие вещи. А кто говорит, что блуд плохой? А кто придумал слово блуд? Хочешь? Кем хочешь, так и надо будет. Теперь уже по-другому думает. Слава Богу. Значит, мы инстинкт. Мы живем по инстинкту, по чувствам. Не хочется, значит, побежал. Кому не важно. А где верность? А где человек? В чем как-то... Мы не животные. Поэтому люди, которые не знают приоритет, что они не есть плод, и что у них есть дух внутри, и что они есть духовное, прежде всего, они приближаются, им тянется к натуре Бога. Божья натура, она всегда чистая. И каждый из нас должен бороться против всех этих проявлений плоти. Прелюбодеяние, блуд это когда человек не женат, да? И идет на гору. Мы встречаемся. А почему бы нет? Вот это то, что вы увидите эту передачу. И в воскресенье 6 и 6 мы будем тоже здесь показывать еще одну передачу. Люди говорят, а как что мешает нам? Мы любим друг друга. Класс! Если вы любите друг друга, здорово, давайте поженимся. Или если ты любишь ее, возьми за нее ответственность. А зачем бумага? Мы же не признаем бумагу. Зачем? Какая разница? Просто бумагу подписать. Хорошо, не надо бумага. Тогда подойдите. Какую-то церемонию надо делать. Какую-то надо делать, чтобы было официально кто-то передал. Чтобы ты принял за нее ответственность, что да, я беру тебя, за тебя ответственность, я буду верен тебе, верным тебе. Чтобы человек знал, что уходя из дома отца и уходя из общего дома, становясь в этой жизни, точно как я был безопасный в доме отца, под кровом матери или отца, так же я передаю в безопасные руки. И что я не передаю в жизнь руки человека, который растоптит мою жизнь. Что ты моя жена, ты вечно замуж за меня, значит я буду над тобой покровом, я буду обеспечивать тебя счастье, ты будешь счастлив. Что-то должно быть такое, где человек берет ответственность. А если этого нет, просто, а я хочу тебя, значит все. Я тебя вижу, я хочу тебя все. Давай буду использовать, как он сейчас потом забросит. Ну слушай, тогда давайте вообще аннулируем все законы, да, и станем просто примитивными средневековыми, и не тоже средневековые, а общественный, как там, бытовой строй, или как там называется, первобытный строй. Нечистота. Ну, нечистота, они разные, это порнография, это мысли, это ужас. Такие вещи сейчас творятся. К сожалению, вчера я был в одном доме, в одной семье, и потрясающий человек. Не пьет, не курит, верующий. Но он попался из-за нечистоты. Ну зачем? Вы знаете, сейчас компьютер, да? Компьютер, интернет. И то, что там творится, слушай, если ты попался уже под интернетом, и твоя жена еще ничего не знает, беги сейчас к пастору, чтобы тебя освободили срочно. Потому что это плохо, погано заканчивается. Короче, этот человек пропал. И кто знает, откуда пропал? Оказывается, что к этому привело? Год сели, ходил по интернет-кафе, и что-то там, они чат, или что-то там делают. Чат, да? Чат, говорит там, обменивается сообщениями. Я тоже, у меня есть лаптоп, я работаю, я вижу, привет, меня зовут Лена, хочу с тобой познакомиться. Так, прямо так, передо мной в глаза. Я говорю, ну молодец, Короче, я нажимал cancel, то есть, красное, все, выключи.
Потом, привет. Ты помнишь, мы познакомились? Ну смотри. Но люди некоторые попадаются. И это проблема. Если человек не может контролировать себя. Короче, это приводит такие вещи, что, дети есть и так далее. Уже надо же встретиться. Это же дьявол не останавливается. Дьявол не, только он тебя манит вот так. А потом надо же зазвониться, надо же встретиться. Надо же и поехали уже. Я уже не говорю за картинки, да? Еще хуже, да? Дьявол вообще цепи, везде расстроит. Я вам скажу одно. Без духа, без залога духа, без поддержки, духовной поддержки, церкви, допустим, домашней группы, если человек не ходит в церковь, нету никакой стержня, а должен быть стержень какой-то. А сам человек, в мире, в котором мы сейчас живем, никто не выдержит. Я вам говорю 100%. Никто сам себя... Если ты не верующий, вообще забудь об этом. И некоторые себя еще менее оперы строят. А он не верующий, но хороший, он никогда не... Это не от него зависит. Это уже мир уже стал такой. Единственные люди, которые могут выжить в этом всем джунгле, да, современности, это только люди, которые имеют очень сильный страх Божий. Даже люди, которые в церкви, которые так, и то они падают. Только люди, которые имеют очень сильный страх Божий, которые серьезно относятся к Богу, не просто как для показуха. Ты вообще для показуха, у тебя нет фундамента. Бог говорит, что есть два верующие. Один строит свой дом на камне, и на него будет идти буря, ветер, землетрясение, и он устоит. Но другой строит как хочет. На песке, вот дом же стоит. Я же создаю впечатление, все же думают, что дом стоит. Но при первой же ветер и буре все рухнет. Так и бывает в среди верующих. Видишь, смотришь, 1 год назад, кто-то так, ревностно служит Богу, ходит в церковь, а через год ты уже его не видишь, потому что он так строил дом. Вот так построил свой дом. Надо быть серьезным. Не ради Бога, а ради себя самого. Но трагедия приходит. Жена начинает думать, что это такое, как это понять. Он же верующий, он же ходил в церковь. Но как ходил? Никогда не читал Библию, никогда не был серьезным сам себе, только ради того, чтобы... это самое... Но, слушай, испытание придет ко всем. И то, что отличит тебя, выдержишь или не выдержишь, это то, как ты сейчас серьезно относишься к Богу в твоем личном отношении с Богом. Потому что вся жизнь сейчас построена на плоть. Поход глаза, уши, поход плоти и гордость житейская. 3 элемента плоти, через которые дьявол достает всех нас. 3 оружия только у плоти есть. Поход глаза, вижу, все, хочу. Вижу женщину, хочу. Вижу мужчину, хочу. Вижу машину, хочу. Вижу одежду, я тут хочу. Это плохо глаза. Поход плоти, то, что уже в нас живет, натура, это греховное. Сидишь, на тебя накрывает мысли какие-то, да? Вот плоть. И гордость, 3, через которую дьявол может. Если дьявол тебя не поймет в этих 3 вещей, он тебя никогда не поймает. Но я вам скажу, дьявол 100%, 24 часа работает над каждым из нас. И чтобы не поддаваться им, нам надо каждый день. Апостол Павел говорит, что я умерщвляю, то я убиваю тело свое каждый день, плоть свою каждый день. Каждый день. Потому что некоторые думают, что если я вчера одержал победу над этим грехом, завтра никогда уже не будет. Привет в реальности. Даже от тех грехов, которые ты уже думал, что ты уже, от чего ты уже думал, что ты уже освободился давно. Однажды постучится в твои двери. Поэтому каждый день надо принимать решение, что не буду этого делать. Умираю для этого. Везде, возможность грешить везде у каждого человека. Однако надо знать себе, кто я, и надо занять позицию. Непотребство. Что такое непотребство? То, что человек принимает слишком много чего-то, чем надо. Кто-то кушает слишком много. Кто-то слишком много пьет. Кто-то слишком много курит. Кто-то слишком много колется.
не потребства, только это тоже похоть плоти. Надо только обжорство тоже от этого. Это все для плоти. Идолослужение. Что такое идолослужение? Когда вы начинаете любить что-то, это не важно что. Деньги, людей, работу, что угодно. Вы ставьте его первой, выше, чем Бога. Если что-нибудь стоит выше, чем Бога в вашей жизни, это уже идолослужение. Волшебство. Когда вы хотите через черные магии что-то достичь, бабки, вражда. Некоторые люди держат вражду, ненавидят друг друга. Это все для плоти. Это не ссоры, зависть, гнев, распри, разногласия, соблазны, ереси, ненависть, убийство, пьянство, бесчинство и тому подобное. Поступающие так, Царство Божие не наследуют. Бог говорит однозначно, не важно, ты в церкви так поступаешь, да? Будь ты будешь милополитет, или как это, самый главный епископ. Если ты будешь даже пастор someday, или ты будешь кем угодно, митрополит будешь. Если ты митрополит, или кому угодно, и ты поступаешь так, у Бога нету лицеприятия абсолютно никому. Поступающие так, не важно кто. Ты друг пастора, ты на первом ряду сидишь или на последнем. Поступающие так. Все эти список. Поступающие так. Царство Божие не наследует. Не важно, сколько ты ходил в церковь, сколько ты дал в церковь. Поступающие так. Поступающие так. А тут говорят, а я уйду из вашей церкви, я уйду православный. Там не говорят, не грешит, там все можно. И поэтому ты туда идешь, потому что все можно. Умница. Зато тебе никто не будет напоминать о том, что надо в рай нас идти, и не в ад. Умница. Зато у тебя свободная дорога в аду. Широкая дорога, свободный путь. Никто тебя заграду не остановил. Заграждение не строит, да? Хочешь идти быстрыми темпами. Слушайте, что это такое? Зачем тебе наслаждаться 100 лет, когда есть миллиард лет? Некоторые люди думают, что я ухожу из церкви, а я больше не буду ходить в церковь. И они думают, что они пастору делают больно из-за этого. Слушай, получается, люди не поняли, что такое вечность. Кто-то говорит, а я уже хожу в церковь, Бог мне еще квартиру не дал. Еще не исцелил моего сына, или мою жену, или моего мужа. Слушай, даже если он никогда не исцелит, из-за этого отойти от Бога, идти, быть потерян навсегда? Люди думают, что это шутка. Что Иисус пошел на крест. Он говорит, убейте меня, распяните меня, чтобы просто вы убедились в том, что вам не стоит идти в ад. Я отдам жизнь, чтобы доказать вам это, что слушает ад реальный, только туда не иди. Я заграждаю путь в ад через мое тело, распятое. Заграждаю вам всем путь в ад, только не идите туда. Только не идите в ад. Пожалуйста, убейте меня, чтобы вы поверили, что в ад не надо идти. Лучше тебе падать 1,000,000 раз в грех и вставать и бежать опять Богу, опять в церковь, чем оставить его на один день. Лучше 10 000 раз падать в день и каяться, и тут же встать и бежать и говорить, Господи, прости меня. Чем один день может быть слишком много. Это может быть твой последний день. Ты можешь что угодно может случиться. Вечность – это вечность. Либо ты будешь сейчас веселиться и мучиться потом в вечности. Либо ты будешь сейчас опять чуть-чуть страдать, чуть-чуть мучиться и радоваться в вечности. Братья и сестры, мы не созданы, чтобы жить по плоти. Плоть – это низшая, падшая натура человека. Мы созданы жить по духу. Мы духовное существо. Мы созданы по образу и подобию его. Нам должны тянуться к нему.
А плод тянет нас вниз. Можно это отдалить, можно победить, можно не пить, можно не курить. Это так элементарно. Единственное, что тяжело, когда у тебя нету поддержки, когда ты не стоишь крепко, и вместе начнем приходить и так далее. Но это искушение. Искушение это еще не грех. Мы все можем иметь искушение. Иисус сам был искушен. Но слушайте, не рай, а рай из-за какой-то 5-минутное наслаждения. Это не стоит того, абсолютно. И люди уходят. Я не могу. Неужели люди, которые каются и радовались вчера, и теперь уже неужели они не поняли это? Я не могу одно понять. Неужели не поняли, что это все серьезно? Никто. Кто-то говорит, а я же уже покаялся в прошлом году. То, что я живу так сегодня, ничего не означает. Слушай, поступающие, не сказано, что кто это сделал. Не сказано, кто это сделал раньше, не попадет в рай. Но поступающие, то, что опасно в грехе, нельзя жить в грехе. Поступающие, вы знаете разницу? Поступающие. Не сказано, что кто сделал один раз, не попадет в Царство Божие. Но кто делает постоянно. Поступающий, он живет в грехе. Мы все можем согрешить и каяться, и бросить грех, и идти дальше. Но если мы поступающие, если мы живем в грехе, грешим, вот это уже опасно. Это становится образ жизни, это становится практика. Вот за это Бог говорит, что такой человек Царство Божие не наследует. Вы понимаете меня, да? То есть у каждого есть шанс, если он кается. Но слушай, даже на один день оставаться в грехе слишком много. Если что-то делаешь, какой-то день тут же покаяться. И иди дальше. Как мы можем одержать победу над плотью? Здесь, в этой же 20 странице, последний абзац там. Дьявол имеет доступ к плоти через плотские желания, через окружающий мир. В Писании сказано, плотские помышления. Вот слово помышление. Самый большой доступ сатаны и дьявола к нашей плоти – это помышление. О чем ты думаешь? Если ты размышляешь о грехе и о нечистоте, ты все равно будешь жить в этой нечистоте. Ты его будешь совершать. Вот доступ дьявола только в мысли. Доступ дьявола к вам. Вы никогда не упадете в грех и в беззаконие и жить в это самое, если у вас не будет доступа. Доступ греха к нам только через помышление, через мысли. Если вы победите мысли, вы победите, плохие мысли, вы победите грех тоже. Плотские помышления, вражда против Бога. Это даже еще человек не согрешил. Но если вы уже помышления, вы уже в этом живете, плотские помышления, постоянно в этом. Представляете, человек, который постоянно думает плохо о другом. Вы постоянно в обиде, распри, раздражение. Это уже вражда, это уже положение вражда против Бога. Поэтому в свои мысли даже не допускайте, чтобы плохо думать ни о ком. Само помышление, которое еще даже не стало грех, но если оно плоское постоянно, если оно греховное постоянно, это уже ставит тебя в позиции вражды против Бога. Вот мышление плоское, это то, что приводит сатану в нашу жизнь и разрушает наши отношения с Богом. Вражда против Бога, ибо закону Божьему не покараются. А что закон Божий говорит? Думай чисто, думай только то, что чисто, только то, что благо, только то, что свято, только то, что благополучно, только то, что хорошо. Филиппийцам 4:8. Только об этом думай. Ибо закону Божьему не покараются, да и не могут, поэтому живущие по плоти Богу угодить не могут. Но как жить, чтобы не жить по плоти? Допустим, когда я пришел к Богу, я уже говорил, у меня были определенные грехи в своей жизни. Я думал, но как это не жить по плоти? Как это не жить? Я думал, я сначала стану хорошим, прекращу эти грехи, а потом пойду в церковь, чтобы не было стыдно. Но старался. Как только что принимал решение, что больше не буду так попадаю туда в это опять. Я говорю, противно это плоть. Короче, мне потом разъяснили. Надо сначала прийти к Богу, такой, как ты есть. Грязный, никакой, греховный. Просто вот так приди к нему и скажи ему, капитулируйся, короче. Я говорю ему, Господь,
Человек старался на неполучилось. Вот я такой есть, такой я и пришел. Я не гадай, короче. Ну не гадай. Я уже тебе обещал, что я не буду. Но сколько обещал, сколько нарушал. Короче, заранее признать себе пораженным. Заранее признать себе поражение, говорит Господу, все. И до сих пор надо это практиковать. Приходи перед Богом, но я все. Но не получается. Опять стать на колено и говорит Господь, все, капитан, сдаюсь. Я немощный. Но я грешный. Но я никакой. Пусть только твоя кровь меня теперь спасет. Пусть твоя кровь, Господи, очистит меня. Да, возьми меня. Сделай меня таким, как ты очень меня видишь. Я сам. А я раньше, когда я только что пришел к Богу, первые полгода, я думал, я такой герой. Грек уже вообще не существует. Все, я уже чемпион. А потом последующие полгода я проснулся. Оказывается, еще грек есть. Потому что первое время благодать идет. А потом, когда опять на тебя наезжает, я говорю, Боже мой, а я думал, что уже все. Оказывается, Бог хочет, чтобы, когда опять наезжает на тебя, чтобы ты опять пришел к Богу. И говори ему, Господь, прошу тебя, не могу, прости за то, что я сделал, очисти меня своей кровью, и дай мне силу идти, дай мне твою благодать, жить святую жизнь. Я сам не могу. Знаете, когда ты только молодой верующий, у тебя горячая кровь, ты думаешь, что все, я сам могу жить святой. Не. Надо обязательно капитулировать за Богу, что я сам не могу. А если у тебя навязчивые идеи и мысли постоянно, скажи, во имя Иисуса, дьявол, написано, противостаньте дьяволу, он убежит от вас. Я противостою тебе, дьявол. Вон от меня, дьявол. Те мысли блуда, те мысли какой-то вражда, те мысли распри, те мысли, не знаю, ненависти. Вон от меня во имя Иисуса. Выгоняйте, отгоняйте. Не потому что он в вас, но оно давит. Отгоняйте всякие мысли такие от вас. Вы имеете право и власть это делать. И покарайтесь Господь. Господь, очисти меня, очисти мои мысли. И начните, если это искушение идет от мыслей, начните брать книги или кассеты, проповеди, заменяйте ваши мысли положительными, добрыми, но святыми. И у вас вы будете укреплены внутри себя, в внутреннем человеке, и вы сможете ходить над этими искушениями на будущее. Понятно, нет? Римлянам 6 глава написано, что плод распята. Короче, давайте посмотрим. Римлянам 6:6, в 21 странице, перед там рисунком. В Библии сказано, что вы уже распяты со Христом. Так надо и сказать. Слушай, дьявол, да, я раньше блудил, но это уже распято со Христом. Мой грех, он собран на кресте. Все, это блуд уже распято. Это моя старая натура. Это мой ветхий человек. Вот уже распят на кресте. Он собрал его. Я теперь живу его жизнь святостью. Твой грех распят. Много раз мне приходилось это делать. Я говорю, Господь, мы же поменялись местами. Моя плоть уже на кресте распята. Это грех распят. Я теперь новый человек. Когда мы делаем водное крещение, это наша верхняя греховная плоть остается в воде и новая. Это прообраз, что я уже новый человек. И до водное крещение тоже. Но водное крещение это декларация этого. Вот. Об этом речь идет здесь. Римлянам 6:6. Апостол Павел писал. Итак, братья, мы не должники уже плоти. Класс. Мы уже не должники плоти. То есть дух блуда. Это раньше, это ты присоединялся, как я подался. Теперь я уже не должник тебе. Дух какой-то там гнева. Я больше тебе не должник. Все. Я уже не должник. Иисус уже взял. Я уже распят со Христом. Это грех. Ты распят. Это твое место там. Ты уже тебе не должник. Чтобы жить по плоти. Ибо если живете по плоти, то умрете. Потому что возмездие за грех это что? Смерть. Если кто живет. Видите, не написано, кто когда-то совершил грех, умрет. А кто живет, кто практикует это постоянно, то умрете. А если духом, через ваш внутренний человек, это то, что сильнее, духом вашим умерщвляете для плоти, то есть дух должен руководить над плотью.
Состояние духа должен диктовать плоти. Никогда не позволяйте себе диктовку плоти. Я в свое время понял это сам. И я говорю, Господь, все, ничего не будет владычества надо мной. Я смотрю телевизор, я говорю, если уже я не могу без телевизора, я начинаю понимать, что телевизор начинает владычество надо мной. А это нельзя. Надо, чтобы дух мой, мое я, владычество на всякое делание плоти. Если я вижу, что я раньше кушаю шоколад, я не могу, я все равно кушаю шоколад, я не могу себе, я говорю, слушай, если шоколад, не дай Бог, чтобы ты контролировал, нет, ты не будешь, чтобы ничего нами не обладал. Ни секс, ни телевизор, ни шоколад, ничего, ни еда, ничего. Чтобы мы могли говорить, нет, я буду делать то, что я хочу делать, не то, что плоть мне говорит. Вот дух должен править плотью. Потому что в духе Бог. В духе я есть дух. Это только мой дом, где я живу. Он мне не говорит, он мне не должен приказывать, как я должен жить. Я ему приказывал, как должен жить. И в этом был грех Адама и Ева. Они возвеличили желание плоти над духа, над своим духом. И когда они послушались и начали быть водимым плотью, они потеряли общение с Богом и умерли духовно. Поэтому мы должны ставить плоть всегда на место. И знать, что нет, я личность прежде всего. Я служу Богу. И потом, конечно, надо предоставить себе Богу. Господь, веди меня сам. Я посвящаю себе Тебе, я хочу жить для Тебя. Очисти меня, веди меня за руку. Возьми меня за руку. Научи меня жить. Поведи меня. И надо каждый день вот так смириться перед Богом. Прийти перед Богом, читать Слово, молиться, получить силу, подкрепление у Него. И подкреплять свой дух. И жить просто в зависимости от Него. Кто-то говорит, что все от чего-то зависимы. Кто-то зависим от алкоголя, кто-то от секса, кто-то от работы, кто-то от чего-то. Но вот самая безвредная зависимость – это от Бога, от твоего Творца. Это то же самое, что дерево зависит от земли, а на почве, от почвы получает внедрение. Он получает пищу. И это то же самое, что рыба зависит от воды, получает жизнь. Так человек был сотворен Богом. Бог есть его жизнь. Жизнь его закрыта в Боге. Он должен быть зависим от Него. Надеюсь, что плод сегодняшнего дня уже не будет править вами. А если даже плод одержит победу 1 секунду, вы тут же остановите его и будете править собой. А больше плод не будет править вами. Будьте благословенны. И Господь, мы благословляем всех Твоих детей сегодня. Спасибо, что мы имеем такое место, куда мы можем приходить. У ног Твоих просто отдохнуть, расслабиться, получить заряд силы и энергии на последующие дни. Спасибо, что Ты всегда там, на месте, ожидая нас. Мы Тебя обожаем за это. Спасибо, что мы имеем такое место, куда мы можем прийти с благодарным сердцем. Просто сказать Тебе красивые слова, насколько мы благодарны Тебе. Спасибо, что Ты уводишь нас от пути смерти, что Ты утверждаешь нас по пути правды. Спасибо Тебе, Господь, что Ты открываешь наши глаза на жизнь. Спасибо, что Ты учишь нас жить. Спасибо, что мы из множества людей оказались избранными Тобой. Мы не пренебрегаем это, Господь, мы недооцениваем. Мы говорим Тебе, Ты чудный, Ты просто любимый, Господь, мы обожаем, мы превозносим Тебя. Я прошу Тебя, какие бы ни были нужды сегодня здесь, проблемы, Дух живого Бога, пошивай сейчас на каждого человека, прикоснись к каждому. Пускай всякие дела дьявола были приостановлены в жизни Твоих детей. Пусть Твоя охрана, благодать, сохранность сопровождает всех Твоих детей домой. Это мужчина, у кого мужская проблема по мужской. Я запрещаю эту проблему. И заклинаю именем Иисуса прекратиться, перестать беспокоить. Это проблема в кости, плеча. Именем Иисуса заклинаю прекратиться. Проблема пищеварением. Я повелевал полностью исцелиться вам. Господь, какие бы ни были нужды с нашими детьми и близкими, родственниками дома, прошу Тебя, иди впереди нас. Принеси мир, покой, сверхъестественное вмешательство.
Твоего Духа, наши обстоятельства. Именем Иисуса мы запрещаем всякого духа раздора, всякого духа уничтожения, всякого духа вора, который приходит, чтобы украсть гармонию, который приходит, чтобы украсть здоровье, который приходит, чтобы украсть баланс из наших домов. Я повелевал тебе, дьявол и всем твоим ангелам, всем твоим агентам убраться вон и прочь из жизни всех моих братьев и сестер. Пускай благодать Божья пошьет на нас. Пускай Господь Божья милость сопровождает. Пускай Господь могущество Бога возвещает и подкрепляет каждого. Пускай Господь вместо слезы и бремени, вместо депрессии и расстройства приходит Господь веселье и радость. Пускай Господь Дух Господень оживляет всякие мертвые клетки, всякие мертвые души, всякий мертвый дух. Пускай Духом Божьим все оживляется. Пускай радость и веселье восторжествуется в наших домах. Пускай Господь трапеза Твоя будет нашим уделом и участием в этом году. Господь, принимаем от Тебя благодать, принимаем, Господь, от Тебя благоволение, принимаем милость, принимаем благословение, принимаем, Господь, прорыв, принимаем здоровье, принимаем крепость, принимаем, Господь, силу Духа Святого. Спасибо, что Ты сопровождаешь детей Твоих. Будь прославлен, Господь, во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий скажет.